Во время патрулирования на улице Нежданного сотрудниками милиции был обнаружен автомобиль СТРН, в салоне которого находился водитель с огнестрельными ранениями головы. В ходе проведения оперативно-следственных мероприятий сотрудниками Суворовского райотдела был задержан подозреваемый в совершении данного преступления, который дал признательные показания и пояснил, что убил данного человека из-за долговых обязательств. У него также был изъят пистолет системы «Наган», который был отправлен на экспертизу. В настоящее время открыто уголовное производство по статье 115 Уголовного кодекса Украины. Просто, да? В настоящее время открыто уголовное производство по статье 115 Уголовного кодекса Украины. Угу. Проводится расследование. Какая мера пресечения вы, Мера пресечения выдана статья 208 Уголовного кодекса Украины. Содержание под стражей, да? Да. Скажите, а вот этот вот пистолет системы Наган, где он его взял? Приобрел установленного лица. В данный момент проводится мероприятие по установлению данного лица. Угу. Был обнаружен кладбище в сумке данного Было проведено воспроизведение с участием. Вот, что пистолет был обнаружен? Можете на меня даже посмотреть, что пистолет был. Пистолет был обнаружен на кладбище. Э, в присутствии подозреваемого адвоката было проведено воспроизведение. Получается, спрятал, да? Да. После совершения преступления э, занес на кладбище. Он ошиб...

по просьбе подозреваемого мы остановились на месте. Объясните, почему мы здесь остановились. Вот здесь стояла машина, здесь мы так Машина чья? Серег. Да. как вы располагались на автоматическом? Я находил. То есть здесь Лежа впереди Да. да. когда вы находились на переднем сидении, да. между вами что, какой-то разговор был, автомобиль заглушил, остановил? Да, мы стояли где-то около получаса, разговаривали, ругались, не сняли отношения. В какой-то форме происходило? Повышенные тона? Повышенные тона с матами. С матами, да. Какие-то действия физического характера вы применяли? Или физического он? нет, никаких физических действий не было. На словах. На словах. На словах. Да. Потом вы ранее говорили, что вы пересели назад. Почему вы да, он назад? сказал, что мы ждем еще одного человека, чтобы я пересел назад. У -у -у. Я встал. Пересел назад. Да, пересел. Сюда, наверное. Я сел, ну вот, вот сначала я сидел так, мы дальше ругались, да, пересматривая через зеркало заднего вида. Ругались, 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 потом посыпались реальные угрозы, то есть не... и Скажите более подробно, в чем выражались угрозы и. Я, во-первых, спросил, кого мы ждем. Он сказал, тебя это не интересует, и сейчас мы поедем решать вопрос с тобой. Как вы думаете, что он имел в виду под этими словами? Ну, не знаю, физически как-то воздействовать на меня. И для чего это воздействие было необходимо? Ну, я так понимаю, чтобы припугнуть меня и чтобы я дал деньги. В дальнейшем я ему сказал, что мне как-то все равно, можете делать со мной все, что хотите. Денег у меня нет, есть возможности, допустим, отработать, заработать, как-то выйти из ситуации. Он сказал, что ему все равно, сначала решит со мной, потом перейдет на жену и ребенка. И в этот момент, какие да. ваши действия? В этот момент достал из пояса пистолет, приставил он сюда, выстрелил. Потом помню еще, что пересел вот так, выстрелил в голову, дальше. После первого выстрела какие действия были потерпевшего? Упала голова на грудь. И все. После этого вы произвели еще один выстрел, да. далее не помните, далее... да? Вот. Какие ваши действия были после того, как вы произвели... Здесь лежала сумочка. Взял сумочку, положил туда пистолет. Сумочка принадлежала вам или... Сережа. Да. Положил за пазуху, вышел из машины. Вы сумочку взяли для какой цели? Для чего? Пистолет туда засыпали. Спрятать пистолет, да. Да? да? Вышли из машины, направились в какую? На кладбище. Направились на кладбище, с какой целью? Спрятать пистолет. Спрятать пистолет. Вы можете указать место? Да. Э... Домой поедем. Только, Олег, возле входа кладбище останавливаемся, там идем пешком, делаем спрятал. П показывайте куда вы прошли как прошли да. поясняйте Прошел. вдоль стены вышел на эту аллею пошел прям вы показывайте и объясняйте почему почему вы сюда пришли решение принял? А, ну, там могила бабушки, походил туда. Ну и не знаю. знакомое место. Показывайте, куда прошли. Давайте дерево между оградой и деревом. Еще раз. Ну там между оградой и деревом. Внизу. Где конкретно вот вы говорите? Между оградой я... и деревом внизу. Подойди ближе. Потом. можем пригласить эксперта. Здесь. Да. Покажите эксперту. Внизу, внизу, внизу. Вот именно на этом месте, да? Да. Нет, между оградой и деревом. объемный нет он как с той конечно. стороны находится сумка сейчас мы зафиксируем Колс. ходе осмотра содержимого данной сумки обнаружено Хорошо. металлический предмет конструктивно похожий на револьвер с гильзами. Можете поднять его выше, чтобы было что на камеру видно. Спасибо. Я хотел бы задать вопрос. Это, это именно то орудие, которое, с которого вы осуществляли выстрелы? Или это не другое? Э, эксперт, я бы хотел попросить. Да. Это именно тот пистолет, да? да? Спасибо. Я хотел бы вас спросить, есть ли на данном пистолете какие-то индивидуальные особенности, характеристики? номер какой-то если... с какой целью вы спрятали то есть на дальнейшее использование просто спрятал не думали об этом Нет. не думали об этом после того как вы спрятали вы направились куда кому-то рассказывали о том что совершили Нет. какие действия Нет. а куда направились Направился в сторону выхода из кладбища по координентам с скажем, И, о, данном, о том, что вы совершили данное преступление, никому? Никому. Даша, было неудобно под камерой. Все, а, а, вот я, так. Все, ну выходи. выходи. <свят> <свят> Открываю. Руку забери чуть-чуть. Все, закрывай. разошлись. Mm -hmm. а Давай в клёх, наверное. Right. Сразу да, какие-то. Более-менее нормально. застегните сразу. Застегнуть? Угу. Ну,